На конкурс 10 читают стихи. Бабина София, 12 лет, город Казань. Алексей Плещеев, «Уштает снег». Уштает снег, бегут ручьи, в окно повеяло весной. Засвищут скоро соловьи, и лес оденется листвою. Чиста небесная лазурь, теплей, ярче солнце стало. Пора метели злых и бурь опять надолго миновала. И сердце громко до груди стучит, как будто ждет чего-то, как будто счастье впереди, и унесла зима заботы. Все лица радостно глядят. Весна, читаешь в каждом взоре, и тот, как празднику и рад, вся жизнь лишь тяжкий труд и горе. Но резвых деток звонкий смех и беззаботных птичьих пение. Мне говорят, кто больше всех природы любит обновление.